А кто э, организовывал поставку оружия вам? Ну, созванивались, наверное, штаб как-то с ними. Какой штаб? Кто руководитель? Ну, той был его, коммунист. чи Зайко. Так, Зайко. Зайко. Паша вроде. Паша. А да. Он кто? Коммунист. Ищу, и... То есть он член партии коммунистов? Да, да. А, ну, член партии коммунистов. То есть он организовал поставку оружия? Да. Через, Через кого он организовал поставку оружия? Он нам мне говорил. А когда? Ну, с наверное. Где он сейчас? В Его не было столько дней, а потом был какой-то в очках. Его второй секретарь говорил он. А оно ну поподробнее. Ну, высокий такой, в очках. Второй секретарь чего? Коммунистической партии. Второй секретарь да. коммунистической партии? Ну, Украины же. Украины? Да. Он еще предлагал людям, чтобы приходили, это при мне даже было, набирал людей на той, на славян, туда. Набирал людей, что значит? Поподробнее. Ну, на, набирал идти. Набирал в... боевиков. Бо... Боевков на Славянск. На Краматорск. Чтобы участвовали в активных действиях. Ну, в активных действиях, да, приходили люди, предлагал деньги или что. Он разговаривал, что соглашался, он разговаривал с ними отдельно.